Господи, прими мою мольбу единую отныне. Не дай мне прозябать, молю, предав тебя, себя отринув. Да будет нрав безумца крут, душа подвластна только чуду. Пусть глад и жажда по добру неутоленными прибудут. Благоразумие и покой да не придут ко мне вовеки. И лишь охваченный тоской взращу я радость и побеги. Когда душа моя в огне, вмиг разум расправляет крылья, и лишь тогда вершит во мне свобода торжества всесилия. Шатиль ворвался верховой, кричит беда, кисины воры чинят на пастбище разбой и лошадей уводят в горы. Алуда был Кателаури, муж справедливый и притом Хевсур отважный по натуре. Немало кистов без руки оставил он на поле боя. У труса разве есть враги? Их много только у героя. Ну, каково, неверный пес? Пробил мне грудь неверный пес. Теперь недолго проживу я. О горе средь бела дня осталась жизнь моя, Луди. Убил он брата и меня. И это ль Божье правосудие? Чудо, сумрачный хмур, не смотрит на ружье Хевсур, и слезы медленные дочек. И хоть добыча дорога, неустрашимого врага обезоружить он не хочет. Не рубит правой он руки, грехом не хочет оскверниться, и шепчет трупу он муцал, ты как герой в сражении пал, была крепка твоя десница. Пускай она истлеет в прах, покоясь на могучем теле, чтоб не радовался враг, прибив ее в своем ущелье. Кому вражда всего милей, кто сеет бедствие повсюду, тот должен в хижине своей людскую кровь собрать в запруду. Пусть он ее из кубка пьет, и в хлебе ест, и словно в храме хвалу святыни воздает, крестясь кровавыми руками.
Всегда себя считаем мы людьми, достойными спасения. А бусурманам, детям тьмы, пророчим адские мучения. Все, что твердим мы не в попад, сыны Господни лучи знают. Едва ли всю правду говорят те, кто о Боге вспоминают. И понял я, что отрубить десницу храбрую негоже. Убудет слава, может быть, но голос сердца мне дороже. Коль ты покинул поле брани, ты убежал от кистов пес, ты бабой стал, убил Муцала. А что ж десницу не привез? Зачем тебя в погоню гнала? И повернулись все спиной. Калуде, полное презрение. И поднялись к себе домой. И опустело все селение. Стоит Алута одинок, насмешкой злобною уколот. Впервые нынче видит Бог. Его корит и стар, и молод. Вчера приснилось мне, что я на тризне был и чьё-то тело. Лежала тут же и семья. Вокруг покойника сидела. Готовые идти в поход, хевсуры плакали при входе. Я с ними был и в свой черед рыдал, как принято в народе. Алуда, с дедовских времен, десницы рубим мы кистилем. Увы, хевсуры, плох закон, грехом отмеченный старинным. Сражаться буду я, но впредь бесчестить мертвых я не буду. Нет, будешь, с дедовских времен, десницы рубим мы кистилем. И я бы мог ее отсечь, но мне не надо бы надесниться. Не подойдет она на меч, носить она не пригодится. Алуда, с дедовских времен, десницы рубим мы кистином. Увы, хевсуры, плох закон, грехом отмеченный старинным. Что? Ты неверного постить желаешь, как христианина? Или ты рехнулся, может быть, прикончив этого кистина? Бывало, дед и прадед твой гордились каждою победой. Побойся, Господа, герой, наветом дьявольским не следуй. Как, не пойму я, сорвалось из уст твоих такое слово. Впервые разве довелось убить тебя кистина слово? Сомкнитесь около меня, сыны хевсурские, покуда не пустим в тело мы огня, не образумится Алуда. Пойдем, размечем, разнесем его жилище. Пусть отныне изобличенный всем селом, он ищет крова на чужбине. Громите башню наглеца, сжигайте все запасы хлеба. Пусть наши радует сердца огонь, поднявшийся до неба. Его баранов и овец возьмите в общее владение. Да проклянет его Творец, он не достоин сожаления. Да проклянет его Творец, он не достоин сожаления.